Всем привет, мои дорогие! Сейчас еду на встречу с Венди. И помните, я вам рассказывала, как она меня кинула, можно сказать, за полчаса до тренировки, о которой мы с ней договорились неделю договаривались. И она мне вчера пишет сообщение, говорит: ну что, мы с тобой, говорит, идем на эту тренировку? А я ей пишу: а ты, говорю, меня не кинешь, как тогда? Она говорит: нет, я, говорит, твердо уверена, что хочу идти. Я говорю: ну хорошо, вот сейчас еду на эту тренировку в надежде, что она придет. Ну даже если и не придет, я уже настроена железно. Мне 2 дня назад приснился сон, как будто с Хани какая-то девушка в машине, такая длинноволосая, сидит с ним, и одновременно он мне тоже что-то помогает. А я еще во сне так думаю: странно, а что он, думаю, с этой леди приехал ко мне, сам вроде, ну как, и мне тут, и с этой леди, ну такой вот сон, знаете. И я сегодня с ним встретилась на завтраке, и я ему рассказала, ну просто так невзначай, я говорю: Ханя, мне, говорю, приснился сон, ты, говорю, с другой дамочкой в машине. Он такой, знаете, удивился так: Ханис, да ты что, зачем? Зачем, говорит? У меня, говорит, если есть Бугатти, зачем мне Volkswagen? Я говорю: ну, говорю, Ханя, это же сон, я не могу контролировать себя. Что приснилось, то приснилось. Это тренировка на крыше фитнес-клуба с видом на Сан-Франциско. Кстати, Венди не пришла первые 10 минут, я думала, все, она уже снова меня кинула. И вдруг мне пишет сообщение, говорит: ты там? Я говорю: там, приходи. В общем, вот она пришла и вместе со мной сейчас тренируется. Только, вот она бегает в фиолетовых лосинах, дотрагивается до земли. Это она. Класс смешанный, и веса, и также кардио упражнения. Мне не понравилось. Почему? Потому что я чувствую, что мне недостаточно нагрузки. То есть, вот знаете, когда ты потренируешься, ты должен чувствовать, что, блин, ну, ты выложился на все 100, тебе вот так хватило. А эта тренировка, все-таки, она не для моего уровня, скажем так. Тренер здесь ни при чем, потому что сама тренировка идет 50 минут. Дело в том, что ему нужно объяснить, показать каждое упражнение. Люди забывают, им нужно снова показать. А на это уходит очень много времени. Я смотрела, стояла и думала: нет, все-таки больше я сюда не вернусь. Вот. Сам тренер очень позитивный, веселый, смеется. Венди его знает. В общем, она меня с ним познакомила. В общем, мы с ним там поговорили немножко. Но Венди тоже спрашивает меня: как тебе класс? Я говорю: ты знаешь, недостаточно. Вот, понимаешь, вот у меня даже сейчас настроения нету. Я обычно после тренировки хорошей еду вся, блин, как будто я выиграла 10 тысяч миллионов долларов. Нет, 10 миллионов долларов. Достаточно, без тысяч. Вот. И сейчас я еду, у меня просто какое-то настроение даже вот, я не знаю, как будто что-то упало внутри. Не знаю, с чем это связано, наверное, гормоны. И Венди говорит то же самое. Я, говорит, вы знаешь, говорит, почувствовала, что все-таки мне тот, говорит, класс нравится больше, который мы с ней до этого брали. Я говорю: ну все, значит, говорю, больше не пойдем. Вот так вот бывает, видите, когда ты постоянно берешь классы какие-то, ты уже вот так понимаешь их, с одного щелчка. Но это, видимо, для тех людей, кто все-таки новеньких, или для тех, кто, допустим, в офисе сидит целый день, ему быстренько раз надо прибежать на перерыве, потренироваться и дальше на работу. А для меня этот класс точно не подходит. Сейчас приехала в магазин, здесь Венди, мы с ней будем покупать что-то из еды. Идем встречаться к Елене, художнице дочери. Елена, дочь художницы Елена, пригласила нас в гости к себе, потому что у Елены был день рождения недавно. Едем с Венди. Уже напокупали продукты и летим. That's what I thought. Okay, I'm sacrificing my something Moroccan. bits of mint tea for you all.
Beautiful Isn't view. it so beautiful? You've been Yeah. here before, right? Not inside your Oh, house. really? You never The first time. Yeah, what about Wendy? When have you been inside? There's onions and cumin in this bread. I had no idea. Really? Isn't that You want a little interesting? basket or bowl? Где купили салат кейл теплый на пару и креветки на гриле. Я предложила. Ну и сыр. Кусочек сыра. Your cake looks amazing. Видите, отмечаем день рождения Oh my god, what a nice художницы snack. Елены. Да. You guys Тортик. want honey for your tea? I don't You do not? drink it straight. Очень хорошо посидели, пообщались. В общем, я даже устала, потому что когда много общаешься, такое насыщенное, знаете, это общение, встреча, я потом уже ехала домой, уже поняла, что да, устаю я вот уже, когда вот... Хотя нас было-то 3 человек, да, посмотрите, как с непривычки, видимо. Ну, я же редко где-то собираюсь в больших толпах. Я как-то стала больше предпочитать все-таки вот уединение. Вот, наверное, да, человек постарше становится, ему уже хочется где-то вот, где покой, тишина. Ну, тем более, знаете, после тренировки, конечно, хочется больше расслабиться. Вот, ну, посидели очень хорошо, поспоминали времена с Еленой. В общем, много всего обговорили. В общем, замечательно. Конечно, это очень полезно всегда. Венди такая говорит, мне так неохота ехать, если честно. Я говорю, это хорошо. Я говорю, ты знаешь, это так кажется. Мы, говорю, приедем, когда туда, ты поймешь, что это очень хорошо. Она говорит, да я знаю, говорит. Вот. У меня так же бывает. Я иногда куда-нибудь не хочу ехать, а потом приезжаю, и думаю, как хорошо, как здорово. Витамины сейчас сформировала, как всегда, на неделю омега-3, витамин D3, витамин для женщин. У меня тот закончился, тот бренд. И CoQ10. CoQ10 у меня на шкафу.